Потратил кучу бабла на борьбу с храпом? Знай, что это всего лишь маркетинговый ход и тебя развели. Используй только работающие инструменты, которые уже заложены в нас природой. Приучи свой язык находиться в домике 24/7, наверху у неба. Когда язык лежит внизу, он перекрывает дыхательные пути, препятствуя потоку воздуха. Более 80% храпящих имеют ночное апноэ, не дышат во сне. Это приводит к эндокринным заболеваниям, страдают жизненно важные органы, такие как головной мозг. Загоняй язык в домик, и все у тебя будет зашибись.